Через Слава Богу, друзья. Будем молиться нашему Господу. Сегодня такой у нас необычный формат. Микрофон будет ходить по пастырям вначале. Будут молиться, будут свидетельствовать, будут говорить слово. Но самое главное, чтобы мы прославляли Бога. И здесь есть разные представители церкви, пастыря, еще там Херсон, 15 человек в дороге едут, едут к нам сейчас присоединяться к этой молитве. Друзья, ну что самое главное? Да, мы все разные, там, разные названия церквей, но у нас есть один Господь, которому мы служим. И Иисус говорит, да будет все единый, как мы едины. Народ Божий, мы будем сегодня в единстве, знаете, мы здесь не собрали, чтобы там, знаете, какой-то сделать концерт, показать, кто там круче проповедует, или круче свидетельства. Мы собрались, чтобы прославить нашего Бога и помолиться за Украину, за воина, За все нужды, которые есть сейчас, в этот тяжелый час, в который мы живем. И основное место Писания, которое сегодня в этом молитвенном марафоне, это от Матфея, 21 глава, 22 стих. На нем мы основываемся сегодня. И Господь говорит и учит учеников, как верить, как молиться. И он говорит такие слова. И все, чего не попросите в молитве, с верою получите. Аминь. Друзья, мы верим, что мы получим победу на Украине. В Украине, да? И не будет уже здесь нога оккупанта. Не будет здесь войны, не будет здесь обстрелов, не будет здесь боли, страданий. Слез мы верим в это, мы знаем, что не все идеально бывает на земле. Да, одна беда приходит, потом вроде бы хорошо, потом другая приходит. Мы знаем, не будет все так гладко, но мы знаем, в кого мы уверовали. И мы собрались, чтобы молиться и верим, что Бог, Он услышит нас. Итак, все, что не попросит молитве с верою получите. Мы верим, что мы переможем. Перемога прийде. Аминь. Украина переможе. Воздай славу Господу. Аминь. Друзья, слава Иисусу Христу. И мы приглашаем помолиться, прославить Бога, пастер Роман. И я, наверное, сегодня позволю себе, не буду называть церкви, да, э, можно назвать город Никополь, да, пастор Роман, и он будет служить э, своей командой, а мы будем вместе с ним. Я буду, допустим, сегодня тренироваться на кахоне. Тут не важно, что что делает, полыть, неважно, что, да, главное, чтобы это, прославлять Бога. Да, тряпкой полы, ну не важно, главное, чтобы было смысл, ради кого ты это делать. Да, во славу Господу. Слава Богу. Слава Иисусу Христу. Друзья, слава Иисусу Христу. Слава Иисусу Христу. Да, да. Давайте будем давать Ему славу, потому что Бог, Он достоин, да? Бог достоин всей славы, всей хвалы попытаемся отключиться, знаете, от суеты, от суеты. Пусть это время будет время поклонения Богу. Я на этом месте уже говорил это слово, и оно вновь и вновь оно меня держит. Бог ищет поклонников, друзья. Бог не ищет каких-то богачей, Бог не ищет бедных, Бог не ищет и бедных, и богатых, Бог не ищет состоятельных, Бог не ищет крутых, Бог не ищет там еще каких-то. Бог ищет, написано, поклонников. Вот Его в чем сердце заинтересовано. В Твоем и в Моем поклонении. Это зажигает Его. Это и не оставляет Его, знаете, таким равнодушным. Это наполняет, это переполняет Его сердце. Поэтому мы помолимся, мы благословим это место. Мы воззовем к Нему. Я верю, что это будет особенно делать сегодня в это время. Отец, мы поклоняемся Тебе. Боже, Боже, Ты Бог наш. Жизнь без Тебя — это не жизнь. Жизнь без присутствия Твоего — это как высохшая земля. Ты источник. Ты источник. Ты источник моей жизни. И как вам желает потока сегодня мое сердце, наше сердце прибегает к Тебе, Бог, воздавая Тебе славу, воздавая Тебе хвалу, воздавая Тебе всю честь. Святой, святой Бог.